Нику Рыжкову предлагали в Утрехте играть. Ну, играли бы они там, да, им просто в ТАМИ больше платят. Но толку-то от таких футболистов особо нету. Это действительно хреновая команда Алжир. И Корея просто отвратительная, блядь, команда. Это слабейшая команда, которую я видел за много-много времени на чемпионате мира. Я надеюсь, что все эти разговоры про то, что корейцы сильные, блядь, что они дисциплинированные и так далее, они закончились. Потому что, ну да, у азиатов есть парочка. Я сейчас еще расскажу, кстати, про сборную Японии, но, скажем так,